Баня лоб 9 метров, бойлер 50 литров. От стены отступили на 50 миллиметров, чтобы можно было рукой его обнять. Здесь будет натяжной потолок. От этой точки тоже 50 миллиметров относительно верхней части бойлера. и пижа у нас получилось. Вот крепеж. 250 миллиметров. Теперь краны, общая высота бойлера 600 миллиметров, плюс-минус, с краниками. Поэтому наш кран с трубой должен приблизительно выглядеть вот таким вот образом. Вот так он выходит со стены. Шланг у нас 200 миллиметров, чтобы мы его могли нормально зафиксировать. Сюда 200 не подойдет, уже если одинаково делать то надо его 250 миллиметров больше брать.